Ссылаются на то, что МВФ там и Всемирные банки все я, заставляют. Я, я была на прошлой недели в Вашингтоне, встречалась с тремя представителями МВФ специально по этому вопросу. Расскажи, а расскажите интересно. Очень интересно. Ага. Они полностью за снижение налогов. Я специально в Вашингтон для этого поехала. И когда я услышала от них позицию, что нет, это позиция украинской стороны. То, что они нам предложили. Мы приняли. Им все равно, какой там будет налог. Им все равно, какой там будет... Им важна стабильность бюджета. Но доходы бюджетно можешь, можно же получать не только от повышения налогов, а можно сократить, сократить расходы. Это же элементарно. Но это наше правительство не предлагает, потому что придется резать себя. Резать свои бюджеты. С каждой гривны, которые налогоплательщик платит в бюджет, 46% 46 копеек идет на содержание чиновников. Вице-премьер Федоров 23 мая выступал в Вашингтоне, mm -hmm. он предложил сократить 80% чиновников. Из 650 тысяч чиновников mm -hmm. оставить 250%. Но он написал ага. это до 2030 года. Я исправлю. Нам это нужно 2023. Мы не будем ждать 2030. Ну то есть должно быть 20 максимум, 20-25, как в Ирландии, как во всех развивающихся странах, и тогда будет рост 10-15 в год. А что мы делаем? То есть мы не сокращаем ни разу наши госрасходы, и соответственно, если мы не сокращаем расходы, мы не можем сократить доходы, налоги. Кажется, что нам всегда не да. хватает налогов повышать налоговые ставки все. вот это, Но причина вот это уровень. расходы у нас есть все люди технологии Кроме ресурсы. вот дайте дайте бизнесу дайте предпринимателям дайте гражданам свободу и будет богатство нам нужны богатые украинцы